Все-таки к зиме надо относиться с уважением. И вот сначала летнее стихотворение с переходом в зиму. Написал его давно. Дело в том, что я, когда его писал, я не думал, что телесериалы в нашей жизни будут играть такую важную роль. И вот вспомнил, думаю, это стихотворение. Волнообразное движение хребтов, хвостом вперед плывущая русалка, Нептун и челядь, остов корабля, Ставко терзают гусли водолаза, Четвертый дубль, неснятый эпизод из будущего телесериала. Царевна просит пива, режиссер, за пивом посылая ассистента, всем объявляет общий перекур на 5 минут. Зеленые русалки, тунцы, дельфины и левиафаны, акулы, ламинарии, медузы, кальмары, барракуды, осьминоги, садко, царевна, крабы, водолазы на ящиках играют в домино. Солнеревна лупит жесткою таранью о край стола, снимает панцирь краб и громко объявляет режиссеру, что он для этой роли слишком стар. Нельзя ли подыскать чего полегче, ну, например, омара? Режиссер кричит, что ради сладкого обмана тем временем бельдюга и телень целуются в гримерной. Тетя Глаша на креветке вешает белье. Ну вот звучит команда по местам, и все зеленовластые русалки, тунцы, дельфины и левиафаны, акулы, ламинарии, медузы, кармары, барракуды, осьминоги, садко, царевна, крабы, водолазы рванули по местам. И только кошка застыла у окна и наблюдает, как падает на землю первый снег и тает. В кухне пахло керосином, кот мастился на ночлег, ночи беглым серафимом с рук сорвался первый снег. Пролетев над синим гором, волоча остатки крыл, сгладив скулы косогором, ноги севером укрыл, и застывшие в поклонах до заснеженной земли ели, в белых балахонах, как монахи побрели, с еле слышными псалмами, кроткой радости полны, на растущей над холмами бледно-бурый сток луны. Кот не спал, таращил зенки за окошко в темноту и тащила ночь по земке бесконечную фату. Я с Таней переглядываюсь. Ну, еще, да. Я не тороплюсь.